Но я со стороны спортсмена могу сказать, что это талантище с большой буквы. Как мне нравится, что Камила постоянно меняет образы, и каждый образ ей подходит, он какой-то вот особенный. В ней столько энергии, таланта, такие линии. Ну, просто потрясающе. Я не хочу, конечно, никого обделять, но она талант. Ну, я постоянно говорю плюс-минус те же слова, даже еще в более ярких эпитетах относительно Камилы Валиевой. Как раз таки начиная с того сезона, когда она восхитительно ворвалась в мировое фигурное катание по юниорам, и девочка на шаре, и блистательная победа здесь же в Челябинске на этапе юниорского гран-при. Но что еще нравится, Камила же, она всегда в тренде. В прошлом году был удивительный, совершенно показательный номер под музыку к сериалу Wednesday. Wednesday. Сейчас она берет композиции разные.